Псалом 4. Начальнику хора на струнных орудиях Псалом Давида. «Когда я взываю, услышь меня, Боже, правды моей! В тесноте ты давал мне простор, помилуй меня и услышь молитву мою! Сыны мужей, доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи! Знайте, что Господь отделил для себя святого своего». Господь слышит, когда я призываю Его. Гневаясь, не согрешайте. Размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших, и утишитесь. Приносите жертвы правды и уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо? Яви нам свет лица Твоего, Господи. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножились. Спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности».